Следующая панель у нас называется фотоэлементы. На этой панели у нас, мы видим, есть кнопочка нанесения клея. Мы можем включать обрезка материала, то есть меняем параметры и задержка подачи деталей. Ну, тут тоже все понятно. То есть, когда у нас срабатывают фотоэлементы, это а они срабатывают только в одном случае, когда, вот есть сразу на забежим вперед, есть э, панелька называется загибка, мы видим педаль. То есть, сейчас машина, если мы нажимаем на педаль, вот сейчас я нажму на педаль, машина начинает вращаться. Молоточки, подача деталей производится. Когда у нас загибочка стоит на педали, соответственно, есть автоматический режим. То есть, если мы поставим заготовочку, ну я вот сейчас палец положу, вот машина сама начинает срабатывать. То есть есть фотоэлементы, и машина начинает работать с теми параметрами, которые мы, соответственно, перед этим установили. То есть режим полностью автоматический. И вот в этом автоматическом режиме мы можем включать нанесение клея. То есть в данном случае у нас клей не наносится. Или же включаем клей. То есть если сейчас мы будем поставлять заготовочку, клей будет наноситься. О чем свидетельствует вот этот вот зеленый светодиод. Вот сейчас я поднесу палец. Видите, загорается светодиод. То есть включается подача плюс нанесение клея. Вот мы можем включать-выключать вот этим вот параметром. Здесь. Кроме этого, у нас при подаче материала мы можем включать обрезку этого же материала. То есть не обрезку, здесь, вернее сказать, подрезку. Подрезка нужна для того, чтобы на радиусах, наружных радиусах материал нормально ложился, не было складочек, поэтому материал подрезается. Включается нож. Здесь ножик установлен, вот он нож. И поэтому на поворотах лучше всего подрезать материал, чтобы не было складок. Ну и третий параметр на панели загибки – это непрерывные. Это очень удобно, когда надо загибать тесьму постоянно с одинаковой, то есть она прямая, нету никаких поворотов. Нам, чтобы не, постоянно не нажимать педаль или не работать в автоматическом режиме, мы просто нажимаем непрерывно. То есть здесь написано непрерывно, и машина будет работать со скоростью непрерывно. Ну, естественно, по центральной колонке ту, которую мы скорость установили. Мы можем ее менять. Минимальная скорость 200 оборотов в минуту. Максимальная 2500. Я не буду сейчас это показывать. Максимальную не надо. Ставим обратно в режим педаль. Вот. Ну и это я уже рассказывал, этот параметр памяти. То есть 48 ячеек памяти. Мы можем забивать любые параметры. Допустим, мы сейчас выставили на первой программе мы выставили педаль с нанесением клея скорость 800 температура у нас 138 если допустим мы переключим на вторую программу соответственно здесь поставим давайте поставим автоматический автомат автомат в режиме автомата без нанесения клея без обрезки или с обрезкой пусть будет задержкой подачи ну и скорость поставим ну, пусть таки будет 1500 то есть машина уже запомнила, даже после выключения машина запоминает. Возвращаемся обратно в первый параметр. вы видели обратно возвращаются все параметры в исходные в то положение, в которое были выставлены при первой программе. 800 скорость и все параметры, которые были у нас при первой программе. Также у нас есть, кроме всех обозначенных выше функций, есть два рычага для колен, с правой и с левой стороны, с левой стороны в данном случае прекращает подачу клея то есть во время работы если мы нажимаем на левый рычаг то прекращается подача клея это очень удобно в том случае если у нас заготовочка посередине где-то не проклеивается во время загибки ну а правый рычажок у нас для того чтобы во время работы приподнять лапку вот эту вот лапку приподнимать это очень удобно тоже если нам того требует обрабатываемая деталь или заготовочка. Кроме того, у нас есть две регулировки для лапки. Верхний рычажок у нас регулирует высоту лапки, подъем лапки, а нижний рычажок у нас регулирует расстояние влево-право. То есть лапку можно регулировать, подавая ее влево-право, тем самым меняя ширину загибки в этой машине можно ставить нить для армирования вот я уже бобинку поставил с нитью специальная нить ставится для укрепления загибки которая подается вместе с загибкой подается загибается под край материала ниточку протянул она протягивается вот через лапку эта нить вот она. она специально сделана так что при температуре 150 градусов не плавится поэтому бояться нечего Материал я уже нарезал заранее. Сейчас попробуем загибать. Попробуем сделать загибочку. Вот подаем материал. Лапка сразу уже срабатывает сама. Нам главное правильно подать и, и подать правильный материал. Вот пошла загибочка. Сейчас мы пробуем по прямой. Вот, сделали загибочку, отрезаем нить. Ну вот, собственно говоря загибка сделана это по прямой попробуем с другой стороны это в ручном режиме значит мы сейчас загибаем можно также делать в автоматическом режиме загибку Отрываем. вот собственно говоря загнули попробуем также на неровной заготовочки загнуть с поворотами здесь надо еще немножко мастерство вот что-то получилось у меня загнули на разных поворотах, на внутренних, на наружных дугах сейчас попробуем загибать в автомате переключаем в автомат, ставим заготовочку и машина начинает сама, можно приподнять лапку если надо, я специально только что приподнял ее, но машина, я ногу даже убрал с колена, с педали и машина продолжает дальше работать сама то есть на фотоэлементах благодаря фотоэлементам Заготовка закончилась, машина остановилась. Вот пожалуйста. Еще раз пробуем. Вставляем заготовочку. Машина начинает загибать заготовку. При этом можно скорость увеличивать, какую вам нужно, длину подачи. То есть все это также работает в этом случае.